Ах, мразь телевизионная, студийная, бесстыжая, радийная мурло. Мораль дивизионная, лудильная, престижая, рутинная урло. Суконное пасконье, квасное беззаконие, мышиная возня, власть золотопогония, страстного патагония, донос дрезня. А мы не ждали перемен, и с веком шествуя не в ногу, но совершенствуя дорогу, благословляли свой удел, да мы не ждали перемен. Кому быть виноватому, партийцу ль вороватому, писателю ль вруну, рабочему ль мальчальнику, крестьянину ль печальнику, шуту ль говоруну, не каяться до боли нам, кусавшим и укусанным, народный выше суд. Не Андерса до Болина, так Шевчука с Бутусовым с базаров понесут. Ведь мы не ждали зов трубы, мы были клапаны и трубы, и в нас не чьи-то дули губы, а ветры духа и судьбы. И мы не ждали зов трубы. Ах, время наше сучье, летучее, ползучее, и прочее жилье, и партии разучены, рукава засучены, готовы под ружье. Колонны перестроены, удвоены, утроены, штабные штабеля. И на вершине случая, в тоске благополучия, цепные кобеля. Да, мы не ждали перемен, и вам их тоже не дождаться, но над, братцы, удержаться от пустословия арен и просто самовыражаться, не ожидая перемен, не ожидая перемен, не ожидая перемен.